Китае, потому что наше будущее поколение будет нам задавать вопросы неудобные любые вопросы я глава громадской организации союз модернизации это наши дети я сама мать Вискового, мать половеново это наши дети пошли защищать украину ребята и наши дети вот сейчас сидят будут задавать нам вопросы сегодня завтра послезавтра неудобные но вот сегодня мы должны и мы должны отвечать, взрослое поколение, за то, что мы делаем. Особенно те, которые у власти. Понимаете? Поэтому не надо их перебивать. Это первое. То, что касается нас. На сегодняшний день мы матери, которые занимаемся войной, одеваем армию, бываем на передовой, прямо на передовой, под радами. Я должна вам сказать, прямо под радами. И там, где бывают полковники, генералы, не там, где бывают э, депутаты, первоочередное. Мы не хотим терять детей. Нам надоело хоронить детей. Это надо значит, делать 20 лет назад, 25 лет назад, 30 лет назад. Понимаете? Это мы теперь расплачиваемся жизнями наших среде. Умирает сын, умирает сердце матери. Знаете, сколько погибших? Знаете, сколько сейчас сами матки. Знаете, сколько инвалидов, на которых плевать хотели? Нам приходится вот этой воронкой крутиться, выбивать статус участника, лекарства, все остальное. Поэтому надо, это первоочередной вопрос в Украине. И надо прям заставить представителей власти, я считаю, это время пе... это себя чувствую. Ничего. Ну не надо на него складывать вину. Это первый президент. Понимаете, первый. Если бы он был, два, три может быть, выбранный срок. А может, что-то по-другому было блин. Понимаете, ну хорошо, что он в свои годы сегодня сидит здесь. У меня тоже к нему есть вопросы. Я тоже его обвиняю в чем-то. Но сегодня он не диванный. Ему много лет, и он здесь сидит. Вот надо уважение проявлять. Конечно, надо поверить на а то-то, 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 то-то. Ничего тут такого нет. Все ошибаются, коня на четырех ногах ошибается, спотыкается. И вы будете примером того, что сейчас все под вот тут вот под трибуной общается, под столами. Человеческая жизнь ничего не стоит. Слава Украине! Да. Да.